Воспрянь, моя псалтирь или гитара, не дотянуть, как видно, до органа. Пусть мысленно с Давидом мы на пару, ославим подлых полчища поганых. Их вой собачий захлестнул эфир, раздерганные вдрызг метутся тени. Косматый сгинет, видя кумир, сотрется след обкуренного пения. Брецайте струны в похвалу Творцу, о всех победах с Иеговой слитых. Деревья ветками от радости трясут, листвой засыплют след врагов убитых. Давид евреев, литавры, бей сильней, перерастая в грохот канонады. Разнепогодится, быть может, даль синеет, до горизонта так врагам и надо. Очистилась земля, стряхнула нечисть коммунистической проказы и заразы. Псалтырь ликует и забвением лечит от атеистов, адвентистов разных. Пока что неумело подпеваю псалмы на память часто по слогам, как грязь на улице проклятых попираем, Евангелие бьет их по рогам. О наших личных и церковных бедах, захлебывая, струны голосят. Надеждой на прощение согретых зовет к раскаянию хлопцев и девчат. Наш композитор Иисеев сын, мавитянке Руфи славный правнук. Псалмы подобие живительной росы, но огненная лава на упрямых. Был вечер чтения, молитвы по псалтире, и было утро по псалтире пение. Во всей вселенной в храмах и квартирах молитва за врагов, наш дух новозаветний. 5 июля 2004 года.